вентилятор вот Обалденно. за 800 гривен. Есть разница, 500 или А мы 600? всегда с тобой так созваниваемся, и у нас все получается. Друзья, вы видите, пока вы думаете, покупать вентилятор или нет, 563 лопасти. Посмотрите на эту красоту. Лопастей сколько? 6, поставка круглая, всего лишь за 800. Бомба? Рекомендуем? Бомба всегда, знаешь, когда получается? Созваниваемся, Да. есть взаимопонимание. В моменте, друзья, есть в моменте. Да, доверие. доверие. Или Уже- тех Запорожье. Не, уже, наверное, лет 9. Вот так Первая вот, друзья. покупка была у Саши, это была печка, помнишь, это бекошка белая? Помню, ну, наверное, так уже слабо 9 лет. Да. 9 лет, друзья, 9 а на рынке да. уже 20. Так что, Саш, спасибо. друзья, до побачення і привітів.